Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо, и в сегодняшнем видео вы узнаете, что будет, если размягчить вилкой 2 спелых банана, добавить 2 столовых ложки меда и 400 мл воды. Получится очень прекрасное средство для борьбы с кашлем. Если вы заболели и начали кашлять, не обязательно тратиться на медицинские таблетки. Можно попробовать вот такое средство, которое легко вам поможет. Для этого вам понадобится 400 мл воды нужно закипятить. И в период кипячения, когда уже вода почти закипает, вы должны опустить в воду 2 банана и сразу же выключить огонь. Когда вода подостынет, размешать все это дело и добавить в теплую воду 2 столовых ложки меда. Такое средство нужно принимать 4 раза в день. Вы увидите на 3-й день улучшение. Кроме того, что вы перестанете кашлять, с помощью банана, а вы знаете, что банан обладает успокоительным эффектом, вы будете спать спокойно. Если понравилось видео, ставим лайк, делимся с друзьями и до новых встреч. Пока-пока.